Ты вчера был в гостях у потомка Чингисхана? Да. Ну и расскажи, что за потомок Чингисхана? Я бутерброды ел, приготовленные рукой а потомка а Чингисхана. Какое, какое вообще количество интересных, оценивается сейчас, конечно, количество чингизидов? Сколько Я этого не знаю, но, но… не так уж и мало. Конечно. Дело в том, что это не какие-то выдумки, это все архивные данные. У нас э, наш канал уже снимал эту передачу. У нас в Кривом Роге э, проживали свои последние годы ханская династия, последнего Хивинского хана, Саида Абдулы Хана. Саид Абдула Газы, если так точно звали. В 1919 году. Когда вот, Хива это современный Узбекистан. Хива это древний Харезов. Mm, да. Хивинское ханство. То есть до нашей эры это был харизм, потом в средние века уже назвали в честь ханства, вообще города Хива. Кстати, город Хива это город советского Аладдина. При Союзе снимали фильм Аладдин, снимали в Хиве. Ну так что-то еще Так вот, этот хан Саид Абдула, он не был расстрелян, он от престола отрекся. И его со всей его семьей направили на провитализацию в конечный пункт Кривой Рог. До этого они еще раз...

не, ну почему оскотинивание? Ну это не оскотинивание. Ну как, чтобы тогда все скотины были. Просто чтобы они со всеми были урав уравнены, там, были простыми рабочими и так далее. Ну, Скотинивание. Потом. Потому что каждый человек нет. Каждый человек идет своим путем и забирается да. по жизни на какие-то а, свои да, да. Верст... В этом плане... потому, он правильно на проходит. Зачем занимался? Хорошо. -то. В этом плане да. Ну, грубо говоря, да. Можно так сказать. Значит, э, значит э, они в Москву там сначала, потом из Москвы в Днепропетровск, а потом все в Кривой А вот племянник этого хана Абдурасул Мухаммадярович Мадяров остался в Днепропетровске. И ему повезло в свое время, потому что у них была жизнь плохая. А вот он в свое время еще в Хиве или где-то там в Ташкенте, не помню, вступил в какую-то организацию комсомола. У него был билет, он его показал. В общем, он понравился там местным ментам, и они ему предложили работать в ментовке. И он по всем по всей Днепропетровщине как говорила его дочь, с которой я вчера общался, он эти все банды гонял. Там была такая банда популярная, называлась Маруся. Mm -hmm. <laughs> вот. А потом уже было сокращение кадров, и его, в общем, сократили, и он поехал ко всем остальным своей родне, которые в Кривом Роге осела. Так вот этот сидит Абдулла Газы, хан, он работал простым сторожем на шахте Большевик. А его племянник этот, ну потом его назвали Дед Мадьяр, он работал конюхом. Они все были простыми и по причине того, что не, не, не владели рабочими специальностями и не знали языка русского. В лучшем случае работали там конюхами, сторожами, в худшем случае были попрошайками. Конечно, потом их жизнь очень так печально закончилась, потому что один там в автокатастрофу попал, другие там то в них кто-то врезался, там кто-то умер, потому что там от болезни. Саид Абдулахан умер в 1934 году. А потом уже э, места, где они были похоронены, они уже не остались. То есть там уже нет никаких ни кладбищ, там другие страны и все. Есть место где Сито был похоронен, это вот недалеко от шахты квартийская, там где мы сегодня будем. Точного места я пока еще не знаю. И завтра я в понедельник с этой женщиной встречусь и она мне все места эти покажет. И я хочу в этом году э, сделать новый маршрут экскурсионный, назвать экскурсию после Давхининского хана. Вот. Она вчера мне дала альбом, где есть все статьи разных газет на эту тематику, документы, связанные с их вообще историей, как они передвигались, фотографии. Значит, остался дом, фундамент дома, где жил этот, она жила в детстве. То есть это реальный потомок Чингизида, да? Значит, там такая фигня, это династия не Чингизидов, а Кунгратов в 16 столетии они э, начали получается пришли к власти путем того что они были но ну, они не были дворянами не были там крутыми там какими-то детьками вот и они захотели править страной но ты знаешь типа как ты есть кровь правило, правильно вот и они э, сделали чингизидов своими шестерками ну ответвление чингизидов стали их на трон И так было каждый раз они могли прямо быть на троне так вот сейчас прямо они успел так вот, в каком-то, вот я не помню в каком столетии, но один из кунгратов женился на Чингизитке. И вот с тех пор он уже мог сидеть на троне. То есть, получается, что она потомок Чингисхана. В конце концов, они додумались, что надо бы жениться, наверное, чтобы получить вот это вот. Да, они додумались, хотели всегда. Но, может быть, как-то они тогда еще в самом начале не были достойны этого. А потом уже постепенно до этого дошло. Вот, Да, это все реально. Она одна осталась, было ее две сестры. Она получается, дви... она получается, она является дочерью племянника последнего хивинского хана. Едет около 70 с чем-то лет. Она 41 -го года рождения, она с младшей сестер там самая первая 28 -го года рождения, самая вторая 29 -го года рождения. Потомков у нее нет. Потомков у нее есть. Есть в Москве, в Израиле, Хайфа и другой какой-то город в Киеве. В Крыму какой-то родственник и в Павлограде. Mm -hmm. Я до них сейчас до всех доберусь. Mm -hmm.